Тот, кто любит цветы, тот, естественно, пулям не нравится. Пули, леди ревнивые, стоит лишь дать доброты. 19-летняя, Элисон, Краузе, ты убита за то, что любила цветы. Это было чистейших надежд выражение. В миг, когда беззащитно, как совести тоненький пульс, ты вложила цветок в держимордово дуло ружейное и сказала: цветы лучше пуль. Не дарите цветов государству, где правда карается. Государство такого от дарок циничен, жесток. И от дарком была тебе, Элисон Краузе, пуля, вытолкнувшая цветок. Пусть все яблони мира не в белое, в траур оденутся. Ах, как пахнет сирень, не чувствуешь ты ничего. Как сказал президент про тебя, ты бездельница. Каждый мертвый бездельник, но это вина не его. Встаньте, девочки Токио, мальчики Рима. Поднимайте цветы против общего злого врага. Дуньте разом на все одуванчики мира. О, какая великая будет пурга! Собирайте цветы на войну, покарайте карателей. За тюльпаном тюльпан, за левкоем левкой. Вырываясь от гнева из клумб аккуратненьких, глотки всех лицемеров заткните корнями с землей. Ты опутай жасмин миноносцев подводной лопасти. Залепляя прицелы, ты в линзы отчаянно впейся репей. Встаньте лилии Ганга и нильские лотосы и скрутите винты самолетов, беременных смертью детей. Розы, вы не гордитесь, когда продадут подороже. Пусть приятно касаться девической нежной щеки. Бензобаки прокалывайте бомбардировщиком, подлинней, поострее отрастите шипы. Собирайте цветы на войну, защитите прекрасное. Затопите шоссе и проселки, как армии грозный поток. И в колонны людей и цветов встань убитая, Элисон Краузе, как бессмертник эпохи протеста колючий цветок.